Необходимо отметить, что на Земле, после появления вездесущего леса, росла только специфичная трава, пришедшая на планету вместе с лесом. Семена земных растений, высаженные в грунт, погибали тут же, впитав чужеродные соки земли. Откуда прилетала платформа, доставлявшая провизию? Жители поселка не знали и со временем. Спустя несколько столетий перестали интересоваться, принимая продуктовую платформу как неотъемлемую часть мироздания. Тара, в которой доставлялась пища, укладывалась обитателями окраины в специальную яму, в которой упаковки в течение нескольких недель превращались в пыль.